просто расповестила про вас, про нас, про нас в Димаше. ...красками холсты. С самого начала объяснила нам, что душа дороже серебра. Наша школа самая любимая, колыбель искусства и добра. Ты даришь звуки, ты даришь краски, и отживают детские сказки. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. Ждите, наши ученики читали. Выглядает, вот так. Родные ваши лица, вы крылья дали нам путевку в жизнь, Чтоб лететь могли мы, словно птицы, До мудрости, заснеженных вершин, Учителя для нас Мы свет по кошке, Свет знаний, свет ума и теплоты. простые, спасибо за терпение и труд. Спасибо, что для нас определили мир знаний восхитительный маршрут. Особливо перед А вот як наши учні поспешают на уроки. А так поспешают наши учителей. Вони чергують і святкують, щоб з нами нічого не сталося. <му> Хотілося, щоб ви чергували якось креативніше. Вчителі на уроках професіонали свої справи. Поглянемо на урок англійської мови. Канаді облюватися. Правильно. Говорить неправду. Фуфло -фу толкать. Хорошо. Итак, урок физической культуры. А ключевого персона нашей гимназии ⁇ это наш директор. Вот вы говорите, царь, царь, а вы думаете, Марь Васильевна, нам, царям, легко? Да ничего подобного, обывательские разговорчики. У всех трудящихся два выходных дня в неделю. Мы, цари, работаем без выходных. Звичайно, что наши учители перерывы не гарно харчуватися. Обеденный перерыв. Пучки заячьи верченые, головы щучьи с чесноком, икра черная, красная, да, заморская икра. Баклажанная. Как только пролунает звонок, учителей бежать на урок вся отклячется, в узел здесь завяжется, вся скукожится, как старый рваный башмак. И вот чешет на работу. А после уроку глаза немножко опущены. Здесь все свободно. Плечи откинуты назад. Походка свободная от бедра. Раскованная, свободная пластика пантеры перед прыжком. Школы вчителей проводят корпоративы для обмена досвидом. В городе нашем есть веселая улица, тут парни гламурные, девчонки фигурные. Мощненько снуп сценарии, будем слушать R&B. Yeah. Yeah. Це <_ani -grace1> все, звичайно, ми вигадали, щоб вас розважити, наші шановні вчителі, у ваш найкращий день. З